Мы знаем, что за всеми силами природы стоят духи, и Бог управляет миром посредством ангелов. Есть ангел, стоящий на солнце, ангел вод, ангелы, несущие послания святым. Но также есть 4 ангела, которые связаны при реке Ефрат. Их цель – вредить силам природы и убить 3-ю часть населения планеты. После того, как люди развяжут ядерный конфликт, эти ангелы будут отпущены. Христос сказал, что перед Его вторым пришествием будет великая скорбь, и силы небесные поколеблются.